Привет, с вами сегодня я, Дениска и Шакал. Сейчас Блять, нахуй я сюда пришел? А я спасибо. расскажешь, что мы будем сегодня делать. Сегодняшние планы у нас такие. У меня есть такой план. Я нахуй прыгаю ему по башке, блядь. Еще есть. Распустим их. Пока что на этом Все. Вот мы решили тут немного прибраться. Уж было уже некомфортно сидеть. Короче, начинается наше кулинарное шоу. Правда, мы забыли про него и вспомнили только в середине процесса. Сейчас я почищу картошку и Включил? А картошки не видно. Я просто похлопаю. Да сейчас давай. Включай. Ты уже! Продолжаем. Картошку я почистил, теперь моем. Сливай. Ну все, эту... Одна Технические проблема. неполадки. Извините, у нас есть неполадки. Немного Начинаем. только лей. Все, помыли. Идем в землянку. Ой, как тепло. Теперь режем ее на 4 части. Раз. Давай прыгай, какашка. Блять. Теперь чисто как все картошки. Сейчас мы заливаем воду. Поехали. Хуяешь, блядь. Так, все, у нас потоплю. Вот так. Теперь вот нашей чудо-палочкой разберем все, что там есть, чтобы остались только одни угли. Если удобно, правда. Так, теперь, пока угли холодные, ставим ее туда. Немного разбирать кипячи, потому что это пипец. Вот. Картошку мы поставили, ждем, пока она приготовится. Кулинарное шоу получилось какое-то хуевое. У нас ничего не получается. И поэтому мы сейчас это выльем мышам. Да, он Сейчас, чтобы закончить стену, мы отпиливаем бревно и прибьем. Ну, сперва и распустим, понятное дело. И вот мы построили стену, вот эту. Ушло, наверное, большая часть долгого времени больше ушло на распиливание. Было довольно-таки тяжело, но мы справились с этой стенкой.